Привет, мои хорошие! Сегодня будет коррекция, работать буду гелем. Если вам это интересно, присоединяйтесь. А с вами я, Миронова Виктория. Уже с первых минут видео я вас очень попрошу, что давайте не будем обсуждать руки моих клиентов. Во-первых, это просто не тактично, некрасиво, а во-вторых, поверьте, взять любые руки и снять их под макросъемкой можно найти много изъянов, много грязи, и думаю, никому из вас не было бы приятно почитать про себя в комментариях потом просто ужаснейшие вещи. От вас поступает очень много разных запросов, чтобы я в своих видео показывала вам разные ручки, разные ногти, чтобы коррекции были сложными, чтобы ногти были не идеальными, а в результате, когда такие руки или ноги появляются в кадре, сразу выливается куча грязи. Поэтому я очень прошу вас, давайте без оскорблений. Эта клиентка была у меня всего лишь один раз. В прошлый раз мы делали коррекцию, но как видите, сейчас ногти действительно не в наилучшем состоянии. Как только я на них посмотрела, сразу поняла, что клиентка делает очень много работы. Это видно по состоянию топа. Он весь затертый и весь поцарапан. После разговора с клиенткой я поняла, что она действительно очень много времени проводит в огороде, копается в земле, поэтому ногти и не выдерживают. В прошлый раз я делала коррекцию с помощью полигеля, думала, что материал будет просто отлично держаться, но, как видите, он поотслаивался, особенно на указательном ногте. Аккуратно фрезой срезаю отслоившийся материал, и, как видите, под ним не очень красивая картина. Сразу скажу всем паникерам, здесь нет никакого грибка, просто ноготь расслоился и здесь просто грязь. Я ее очень аккуратно убираю фрезой, и, как видите, ноготь там чистый. На самом деле я тоже очень сильно переживала, когда снимала эту отслойку, очень боялась, чтобы там не появились новые жители. Но все хорошо. Единственное, натуральный ноготь немного все-таки пострадал. Во-первых, он немного расслоился, во-вторых, он сломался в зоне вроста с одной стороны. Но так как мы делаем коррекцию, буду работать с гелем, все перекроется и трещина просто аккуратно срастет, и клиентке это не принесет никакого дискомфорта. Кутикула на этих ручках жирненькая, мясистая, так что есть что срезать. Изначально я пушером ее аккуратно отодвигаю, чтобы мне сейчас легче было работать аппаратом. Чтобы хорошо вычистить нижний слой кутикулы, как мы еще его называем птериги, я использую фрезу пламя с острым носиком. Фрезу укладываю параллельно к ногтевой пластине и ни в коем случае не позволяю носику врезаться в ноготь, иначе будет пропил. Я люблю делать маникюр, используя два режима на своем аппарате, как форвард, так и реверс. Изначально вычищаю все на форварде, затем переключаю свой аппарат на реверс и вычищаю уже кутикулу с другой стороны. Конечно, можно включить только один какой-то режим и сделать всю работу сразу, но это уже дело привычки. Я все же люблю пользоваться кнопкой переключения вращения насадки. Срезаю кутикулу ножницами. Из-за того, что она не эластичная, мне не удалось сделать красивый срез с первого раза. В этом нет ничего страшного. Дорезаю кутикулу уже со второго захода. Как вы знаете, моя задача сейчас не сделать идеальный маникюр, а просто убрать огрубевшую кожу с ногтя, чтобы продолжить делать коррекцию. Пилкой абразивностью 220 грит прохожусь по натуральному ногтю, снимаю глянец и приподнимаю чешуйки для лучшей сцепки с твердым материалом. Это мне очень важно в данном случае, так как в прошлый раз материал проносился, прям говоря, не очень хорошо. Обезжириваю ногтевую пластину, использую дегидратор, прохожусь несколько раз. Сегодня буду использовать еще бескислотный праймер, но если и в этот раз ногти не будут держаться, наверное, буду пробовать наносить уже кислотный праймер.
В качестве подложки под гель использую базу для гель-лака. Как я уже и говорила, сегодня в работе буду использовать жидкий гель, пока это мой любимый гель, потому что он очень хорошо держится на всех руках. Пока еще ни на одном клиенте не было очень сильных отслоек, возможно где-то маленькие, какие-то минимальные, но где-то процентов 95 у всех клиентов этот гель держится очень хорошо. Поэтому я использовать буду именно его. Это гель от торговой марки Original. Мы выбрали розовый оттенок, это цвет номер 2. Работаю я с этим материалом в 2 этапа. Изначально я наношу первый слой, промазываю всю ногтевую пластину и отправляю руку клиента в лампу. Затем наношу второй слой. Сначала тонким слоем промазываю по всему ногтю материал, а затем уже беру каплю геля и делаю выравнивание. За счет того, что гель жидкий, им очень удобно работать. После полной полимеризации материала в лампе тонкой керамической фрезой со скоростью 35 тысяч оборотов режим Forward выпиливаю натуральный ноготь из-под смоделированного. Пилкой подпиливаю торец и быстро прохожусь по поверхности ногтя, чтобы убрать малейшие погрешности, которые появились на поверхности. Чтобы торец казался тонким и изящным, использую фрезу Юла. В конце, перед покрытием ногтей лаком, я прохожусь шаром по коже. Скорость вращения насадки примерно 5-7 тысяч оборотов, режим Forward. Все ногти в один тонкий слой перекрываю полупрозрачным розовым гель-лаком, который идентичный по цвету с гелем, которым мы делали коррекции. Перекрываю ногти топом и отправляю руку в лампу. Осталось сделать дизайн. Сегодня он будет минимальным, как и в прошлый раз. Как вы понимаете, на этих ногтях не главное дизайн, а чтобы ногти хорошо относились и выглядели максимально аккуратными весь период носки. Поэтому мы и выбрали светлый лак, потому что если перекрыть ногти темным лаком, он очень быстро затрется, потеряет очень быстро блеск и будет выглядеть
но не очень презентабельно. Поэтому дизайн выбрали сегодня тоже минималистичный, пару нежных веточек. Рисую я их белой гель-краской от торговой марки Молекула и дополняю рисунок несколькими точками красного цвета. Вот такое перевоплощение у нас сегодня получилось. Надеюсь, что в этот раз ногти проносятся намного лучше. Надеюсь, что сегодняшнее видео хоть немного было полезным для вас. Не забывайте ставить лайки, подписываться на мой канал. Ну а с вами была я, Миронова Виктория. До встречи в новом видео. Всем пока-пока. I would be the richest girl alive, alive. But you didn't know me, all you wanted was a game to play, and you couldn't handle